Запрошується Володимир Голованюк, 27-я 27 реактивна бригада. Батько чотирьох синів, він пішов на війну добровольцем, коли ворог тільки прийшов на нашу землю. Представте терориста, командир 1-го дивізіону 27-ї реактивної бригади Володимир Кругов та бої з дивізіону Митростангей. Запрошуємо на сцену. Всем добрый день. Я, честно говоря, вот только что первым вручением очень проникся. Реально, я сам это знаю, очень тяжело вручать награды по смерти. Не дай Бог. И каждому желаю. С Владимиром Павловичем я столкнулся в марте 2014 года. Это была первая волна мобилизации. Мой дивизион был полностью отмобилизирован до штата военного времени. Очень много людей, очень много разных людей. Но как человека, как человека, которому можно доручить не просто там какую-то легкую задачу, а задачу, о которой нужно думать, сразу он выразил себя, сразу показал, что он лидер, за ним тянулись люди и тянутся <rip> до сих пор. Э -э -э такой немного интересный случай произошел, он сам срочную службу проходил в десантных войсках, но учитывая то, что попал в артиллерию, значит, выходит товарищ сержант на плац в тельняшке. Я говорю, парашюта у нас нет, будешь прыгать с урагана. Он типа, что за ураганный? Ну, говорю, увидишь, парк, пойдешь, посмотришь. Значит, начали мы свой боевой путь в августе 2014 года. Нас увели в зону. И, кстати, первое, что произошло, это мы на Саур-Маиле начинали свой путь. Затем было и окружение. Он себя проявил там как лидер, потому что колонна разделилась и получилось так, что он сам выводил людей. Там командир взвода у него получил ранение, и моим приказом я его назначил выполняющим обязанности командира взвода. И так он, да, в принципе, до да, своего, своей демобилизации им же и оставался, потому что тогда офицеров не было для того, чтобы назначить на эту должность. Значит, затем было участие а, значит, потом был, была гранитная, там он проявил себя, конечно, не хотелось его туда расстрелять. Он пропал с группой военнослужащих на три дня, но пришел, вернее, не пришел, а приехал на отжатом Урале, который где-то там нашел, свои силы немного восстановили. Приехал, попросил, говорит, командир, да, мне КАМАЗ надо в Урал притянуть, у нас, говорит, вездеход будет. Говорю, замечательно. Значит, потом на том Урале как-то тоже, опять-таки, ну, очень самостоятельный, что я могу сказать, очень самостоятельный человек. Принял такое решение, что э, был отправлен в командировку, но ну, не в ту командировку, которую потом мне рассказывал. Он приехал в сектор, тогда сектор Б, да, потому что до этого разбили. Под гранитным... Значит, тоже я забыл сказать, первый человек, который там оказался, у нас, вернее, получилось так, что мы проходили колонной и нам предложили заночевать, значит, в районе расположения сектора Д. Ну, не знаю, какая-то командирская чуйка сработала, говорю, не пацаны, мы там километра за два посадочки станем, постоим сами по себе. И, кстати, она сработала так капитально, что? Потому что как раз 23 августа было отработано по сектору из ураганов российских, значит, комбинированным способом там полностью был разбит этот командный пункт сектора, было очень много убитых и раненых. И первым из моих военнослужащих... Оказался он со, своей, со своими друзьями, больше не могу сказать подчиненными.